Какие секрет котлать? Хорошая курица. Так. Из хороших продуктов получаются хорошие продукты. Никакой тайны нету. Из хороших продуктов получается смачная южа. Все. Андрей, этот блок про тайну куриных котлет. Этот блок будет про другое. Расскажи про что? Про то, как на настоящих котлетах mm. заработать несколько десятков миллионов долларов. Вот про это блок, про это. А сами котлетки, ну они вкусные, они вкусные, но это я я я, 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 я я думаю, что дело не в котлетках. Короткие питания. Как да. на таких котлетках заработать несколько десятков миллионов долларов? Бо я выключаюсь, але мне не сдаётся, справа не в котлетках. Справа не в котлетках? А почему справа? Большая мысль, большая идея, большая идея сделать так, чтобы кухня моего города была известна в мире. Идея большая, она длинная. Идея длинная, я думаю, что она будет реализована и после моей смерти тоже. Она будет продолжаться. Идея большая. Ты уважаешь, что то, что ты придумал всю идею? дозволила заработать Уверен, себе. уверен. Только большая идея ведет к деньгам. Большая идея, большие деньги. Ты не big, думаешь? Big idea, big, big money. Big money – это канал. <laughs> Я знаю.